первый экзамен закончился, все оставили, позади и дирижировали так, как мы дирижировали последние два дня. Вы бесспорно талантливые, молодцы, ребят, Нельзя всяко Пожалуйста, запомните, специально сдавать намного сложнее, дирижировать намного проще, потому что все основное сделано на репетиции. Поэтому расслабьтесь, приходите и получайте удовольствие от вашего исполнения. Нечего бояться. Просьба к оркестру. После перерыва, пожалуйста, сконцентрируйтесь, потому что, как правило, оркестр начинает ускорять. Пожалуйста, как правило, вы или расслабляетесь, или усталость на камне. Все понятно, но после перерыва, как правило, качество немножко теряется. Будьте, будьте, внимательны. Просьба большая. Подстраховывайте дирижеров, не будет волноваться, не всякого сомнения, больше и меньше степени. Как вы умеете, как вы, у вас получается. Я знаю, что это блестяще у вас получается. Пока я читаю порядок, пожалуйста, мне все партитуры сюда, потом просто знаки заберете. Потому что я что-то буду проигрывать. Значит, первый номер идет и рагнатю фальсирующий код. Давай. Дальше идет облака гранаты.

ребята, полной тишине. Косенко, этюд, семинор, этюд, гавод и вальс. Дальше э, -э четвертый номер Галука. Где наш ведущий? Э -э, смотри, на меня ты здесь будет, да? да? -э, Где-то восьмой, девятый номер я покажу на четыре. Я буду смотреть ситуацию. Я жду тишины. До тебе э, тройка 25 симфония. До тебе тройка 25. не играли. Диверган Ария, тедаракис Ракис, Увертюра. Ария, Увертюра. Гридин, Рахманин. Ребята, выходите и проговаривайте порядок. Обязательно. Рассказываю сказку. Вы выходите, кланяетесь. Еще раз говорю, не так, не так, кланяйтесь вот так. Поворачивайтесь и проговаривайте порядок. Вы поняли, что вместо тройки не зазвучало у меня симфония с вами. Что, вы на да, Гринина, Гринина Рахманя. Дальше идет э, 25-е Вивальдия. Моцарт здесь у вас Вивальдия. После 10-го будет 5-й после Олег будет перерыв. Пятый танец, потому что дальше идут полотна. Пятый танец и прощание с порталя. Миша, Миша. Ты, Ты друг не? Друг не? Есть себя? А, дальше идет Шестакович. Простая симфония и, и бахьяна. Идет бахиана, потом простая. <клёх> бахиана? простая. Дирижеры. Начинайте с медленной пьесы. Ритен и его у вас есть, да? Дальше Косенко и Тюдо минор, Гриф. У нас полчаса для разыграно, пожалуйста, ребята, полная тишина. Чш, тихонечко. Далее идет э, три богатыря. Сунный вальс и э, Ридный край. Ридный край будет в концерте, да? Живи, ты играешь в номер. Пулент Бетховен, да, Сережа? Пулент Бетховен. А, Бетховен, Пулент, наоборот. Логично, логично. И слушайте внимательно, я скажу, как Юра будет э, дирижировать, в каком порядке. На стенах Ольга и Скоморок. Именно в таком порядке, ребята. А? Ну, Симфония, сам Пожалуйста, ребята, куренки самые-самые сложные. Пьесы не сложные, а загадочные. Курки, да, булент. Прошу, Куля, ребята, полная тишина. Моя бас, внимательно, пожалуйста. Юра и Верюк, я не помню, вы здесь не страховываете? чини, нет? Чи нет? Нормально все? Принк у нас нет. А? Принк на басовый А, Ререк, вам понятно? да, ну, э, Богдан же играет. Прошу, Богданчик. Оркестр. Верочка, давай сюда, Солнышко, давай сюда с надо с руководством Я жду тишины. Ребята, это ваше время, время дирижера. Вы можете угомониться? Можно. Одну минутку будет. Да. Я вот то, что еще хочу сказать, ребят. Послушайте, дирижеры. Есть один момент, мне кажется, важный. Психологически и эмоционально. Когда вы будете выходить за путь, попробуйте, если, конечно, не забудете, посетить свое выступление самому самым близким родным, любимым, любимым. Всем, кого вы цените в этой жизни. Вы, вы просто э, увидите наяву, насколько это действует, насколько это э, осмысленно, красиво, выразительно. Попробуйте мысленно это посвяти тому человеку. Вот обязательно к вам вернется. Да, да. Поверьте из, из Прошу. いきます Давайте до мажор до мажора сразу. Чуть ярче, до, соль и так далее. Тихонечко. Раз. Молодец, Раз, Давай, Раз. Два. Раз. петь за у Юры вы вступаете Постоянно спите. Зато, пожалуйста, второй тенор, чуть тише. Играет балайка на одной струне. И соло. Добро. Не грубо. Поехали. пожалуйста. Вместе, которого сороковник, вместе. Посмотрели еще раз э, за так лента. 32. банбас я не слышал хода. Мифа, соля, си, до, до, Да, на... все нормально. Все, все, все нормально. Подачи. Все супер. Пожалуйста, за так. Yes. Раз, два, три, раз. 8. Кто не уверен, тот не играет. Вообще не играйте бандуры. 38. Раз, два, три. бас. На меня, санкт пожалуйста. Раз, два, три. Сережа, здесь не замедляй. Чуть быстрее, потому что они начинают расползаться. Дальше. Шесть. Спать. Баритон, не спать. Задай, пожалуйста. Рез. 2, 3, 4, и так далее. Проснулись, не прошло здесь. Дальше, э, Грингин. Один на один Пожалуйста, он найдет. Не теряйся, бывает. Поехали. Прометанно. Можно.